Всем хай, пацаны, с вами Никита, и вы на моем канале. Сегодня я покажу, как подзарабатывать денежки на Юмане. Я уже немножко подработал, если что, это секрет. Так, заходим в Юмане, вводим пароль. Так, смотрите, ребят, вот, я подзаработал 2 рубля. Не спрашивайте даже, почему так мало. Вот это приложение, по правде, очень мало выдает за такие большие суммы. Там заходим в Candy Crabbon. Вот, видели, я играл, и вот, смотрите. Тут, короче, надо брать вот такие кристаллики, там на сундуки жать, и там будет выдаваться реклама. Я убрал рекламу, и странно, мне ничего не дал. Вот, сундук берем. Короче, ждем, пока загрузится, и ждем, пока прогрузится. Сразу говорю, тут нельзя пропускать, а то денег вам не дадут. Я не знаю. Вот. Короче, почему-то у меня зашла вот эта фигня. Так, заходим в приложение. Вот это вот. И мне дают выдали. У меня 1570 рублей. Ну, кристаллов. И это у меня 15 рублей 79 копеек. И это хорошо подзаработаемо. Я куплю по 5 рублей, у меня будет 3 раза 5 рублей. Это уже, только 5, там 500. Можно 1000 рублей можем купить, конечно же, за полну бабасов. Это, по-моему, 1 миллион надо зарабатывать вот этих кристаллов. Ну и 5 до 5000 можно так подзаработать себе. Подкушать. Даже скажу так. Это дофига, особенно ученик может, нет, спасибо, подзаработать бабасов себе на телефон, на Юмане кошелек. Я был в шоке, когда услышал это в Ютубе. Сразу говорю, это не я придумал. По Ютубу вот нашел вот этот способ. Я сам искал способ подзаработки. Чтобы снимать видео, там, донаты, вот эти вот там, бабу квас, там, хотя бы 30 гемов купить, нет, спасибо. Надо сначала играть, вот, если не играете, вот, редко, вам дают мало кристаллов, вот этих вот, надо побольше играть, вот эти вот, а не просто смотреть рекламу и наслаждаться бабасами, которые зарабатываются. Будет даваться мало, я сразу говорю. Короче, так. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Пам. Нет, спасибо. Нет. Блин. Короче, у меня уже 23-й левел. 23-й раз я играю. Потому что тут надо больше играть. Вот. Чтобы подзарабатывалось больше кристалликов. Вот. Давайте проверим, сколько мне кристаллов дается за то, что я поиграл несколько раз. Вот. Нет, спасибо. Пока. Так. Нечестно. Все? Идеал. А нет, не все. Ну теперь точно все. Ладно, давай теперь возьмем вот этот кристаллик. Короче, ребят, вот реклама заканчивается. Жду. Я не буду ничего жмакать. Все пропускаем. Где крестик? Вот он. Все. Так. Все. Ну, давайте бабас. Ну, побольше дайте, блин. А чё так мало? 16 рублей зато.
Следующий 25-й левел. Нет, спасибо, я уже взял, так мало. Вот 50 аж. Наверное, с самого начала просто так везет всем. Что по 50 дается. Я офигел, когда мне дали 50, там давали 50, по 50 штук. Я так быстро много зарабатывал. Вот 1000 да заработал аж. Теперь я могу донат найти за 10 рублей. Но только я игру не могу никакую купить. Ребят, пишите в комменты, какую мне игру купить из плеймаркета попробовать. Через месяц я точно должен накопить вот хотя бы 1002. Вот. Давайте еще одну возьму. Короче, я в другой получу 35 кристалликов. Ладно, давайте вот. Нет, спасибо. Ну ладно, это конец ролика, наверное. Я показал, наверное, как вот заработать на кошелек Юмани. Всем пока.